Запись запущена, Андрюх. Вон, синопка бортиком. Ну, синопутов борта не пробить, это же грех. Или не грех? Синопу в борт не пробить, ну, блядь, это зашквар, мне кажется. За это ты, блядь, Он развернулся. наказать, Андрюх, тебя. Козлина. Он почувствовал неладное. Да, отстань ты со своими этими куколками, господи. Летел авианосец. Уже опоздал тут минут на 5. Было раньше лететь, пока еще точку не забрал. А я тут смотрю, даже этот убивать не фиг придется. У них, походу, они в минус просто уйдут. Что-то как-то наши дауны лучше их даунов оказались. Блядь, ну какая ж тут порнуха творится, это просто пипец. Чуть-чуть умнее. Уже отвык от этого даже. У, 1800 урона авик мне с торпеды нанес. Сказаю. Победа. Интересно. А, у него торпеды как бы слабенькие. В ПТЗ попал. Да, это, блядь, просто отсос Петрович у них идет. Даже Володя затащил чуть-чуть. Ой-ой-ой-ой. Володя прилетит коррект. Как я тебя нагнул? Не-не-не, мы с ним в команде в одной. А, пиздец. У них команда закончилась раньше, чем очки даже. Первое место. Ожидаемо. Кстати, супер ящик. Не положено. Не положено. Бля, это второй раз в борт в Айове стреляю, блядь, не попадаю. КВ-13, план. Боро 1951. Блядь, дедушка пенсионер, ну что ты там делаешь? Воюет. Да иди нахуй, игра, ну третий раз не попал в него. Чувак бортом, блядь. О, слушай, на номер против Калининграда и Фубуки. И карта другая. И меня прям срез по остров откнуло.
Это разве удар? Вот, блядь, удар. Нахуй пошел. Мусаси, блядь, есть Мусаси.